Мы вам благодарны, что в нашем городе, да, по-моему, даже если взять Восточный Оренбуржье, я не знаю, как в в самом Оренбурге, но мне кажется, Восточный Оренбуржье, это единственный такой уникальный инструментальный дуэт «Орский микс», вот, который уже многие смогли послушать, а многие арчане смогли пригласить этот замечательный дуэт и к себе в гости на свои праздники, на свои юбилеи. С праздниками стало, конечно, напряжение в настоящее время, но тем не менее какая-то концертная деятельность у вас идет, да? Ну да. Какая-то идет. Сейчас, конечно, все знают, в условиях пандемии запрещены. Честно говоря, конечно, люди скучают, гуляют. Праздники же никто, по сути-то, не отменял. Все равно как-то потихонечку где-то там украдочкой погуливают. Погуливают, точно. Хорошо сказал, да? Ну, а Людмила в настоящее время, я узнала, готовит специалистов. Да какая сейчас, где вы сейчас работаете? Мы, во-первых, после того, как закончили обучение в высших заведениях, приехали сюда в Орск, устроились в детскую школу искусств номер 5, которая находится на Строителей номер 20. По сей день я там работаю. Во главе нашего, так сказать, хорошего, дружного, профессионального коллектива стоит наш директор, дорогой, уважаемый. Это Лебедева Ольга Николаевна, заведующая учебной частью Попова Людмила Александровна. В этой хорошей коалиции у нас такая сложилась семья. Вот, конечно же, вот сейчас тоже такая ситуация, что пандемия, очень мало деток еще пока что пришло. Я, конечно, понимаю, что это, конечно, огромный тяжелый труд. Это старание, прежде всего, ребенка, это родитель старания, это масса всяких рычагов задействована в этом. Но зато получается результат такой, что это дети уникальные просто становятся. Наш маленький аккордеонист, он был на передаче-то здесь, который в Китае выступал. Забыла фамилию, мама педагог. Чариков? Да, нет, это Чариков, само собой, он тоже был. А самый маленький аккордеонист? Балакин. Но это же чудо чудное, диво дивное. Это какой аккордеонист? Китай покорил. Можете представить? А житель нашего города. Кстати, это какого уровня профессионала здесь работает? Его мама, Тома Балакина, она тоже закончила Самарскую государственную академию культуры и искусств. Да, умница. И дочку подготовила флейтистку такую, и сын такой аккордеонист. И мы, конечно, их с радостью приглашаем и слушаем. И думаем, что, в общем-то, далеко пойдет и мальчик. Девочка, наверное, уже поступила куда-то уже, я так полагаю. Ну и, естественно, поговорив обо всем, рассказав о вас, вашем образовании и пригласив наших молодых людей, приходить учиться, бабушек, дедушек, мам и пап направлять своих детей, мы не можем не попросить вас без всяких минусовок, без всяких микрофонов, вживую что-то нам исполнить. Хорошо. Вы, Людочка, на аккордеоне, а вы, Сергей, на баяне. Да, друзья, обязательно мы вам сыграем одно произведение. Перед этим я хотел бы поблагодарить сердечно вот этого человека, Фрик Татьяну Александровну, за то, что она очень провела на данный момент очень большую работу, и она постоянно ее продвигает, постоянно ее проводит вновь и вновь, и расширяется, масштабы расширяются. Вы знаете, этот человек в нашем городе, в провинциальном, организовал шикарный фестиваль и «Играй гармонию» уральская. И вы знаете, она никого не оставила в стороне, она привлекает и профессионалов, и самодеятельность, и она все кусочки творчества затронула, все охватила, все объемно. Вот за это хотелось бы ее поблагодарить. Это людям она радость приносит. Спасибо вам большое. В том же духе. Спасибо большое вам за цветы, которые вы мне подарили. А еще раз хочу повторить. Служу Уралу и талантам. Любовь людей дороже грантов. Вот такие слова я придумала, потому что, действительно, что можно сделать еще для своего родного города? Это привести часть культуры, которую ты увидел в больших городах России. А вас, в свою очередь, прежде чем возьмете инструменты, я хочу пригласить на наш теплоход Алексей Толстой. Каждый вечер у нас такие шоу проходят на теплоходе, поэтому, конечно же, приглашаю и вас в том числе, уже теперь на следующий год, и вы тоже украсьте и сцену теплохода. Я в этом не сомневаюсь. С удовольствием. С удовольствием.
услышали сегодня двух замечательных музыкантов нашего города, профессионалов, тех, кто составляют, в общем-то, гордость культуры города, края, региона и даже Южного Урала. И, конечно, я все-таки хочу еще задать вопросы. Что-то, может быть, еще хотелось бы на прощание сказать Сергею или Людмиле, нашим телезрителям. Да, дорогие друзья, вы знаете, я хотел бы все-таки затронуть этот вопрос касаемо нашего образования. Вы знаете, наверное, ни для кого не секрет, что сейчас музыкальные школы довольно в плачевном состоянии находятся. Вот почему-то дети не хотят музыке учиться. Тем более, особенно балалайка, баян. Я вам сейчас немножко расскажу в двух словах. Допустим, на данный момент, вы знаете, парадокс в том, что баян является самым популярным музыкальным инструментом в Китае. Вы знаете, каждый 4-й китаец по статистике играет на баяне. А вы представляете, их там 1,5 миллиарда, если вы тогда посчитаете, сколько баянистов. Вы знаете, тут так исторически сложилось, что прародителем баяна является китайский народный инструмент шен. Они первый способ звукоизвлечения изобрели эту пластинку металлическую, голос, который при потоке воздуха колеблется. И они китайцы посчитали, что да, это баян, это наш инструмент, если прародитель шен наш инструмент, значит и баян тоже, аккордеон тоже наш. Мы родители. И вы знаете, насколько они культуру свою хранят. Они до сих пор, у них эти оркестры существуют, они на шенах играют, представляете? А шен был обнаружен самый древний, 10 тысяч лет до нашей эры, уже он у них был. Так они его до сих пор сохранили, понимаете? А что у нас происходит? Мы это теряем все, понимаете? Это же культура, это наша история. Вы знаете, я не помню, кто сказал эти слова, они мне почему-то запомнились. Ты, допустим, если хочешь уничтожить человека, это довольно просто, как-то уехать от него, избавиться, не видеть. А если ты хочешь уничтожить человечество, тебе нужно уничтожить его культуру, его историю, понимаете? Мы если это потеряем, мы как нация, мы перестанем существовать, русских не будет. Нам надо сохранить эти балалайку, баян, И поэтому, конечно же, я бы хотел к вам обратиться, как к родителям, чтобы вы, все-таки отдавали детей в музыкальную школу. Пусть из них не получится, допустим, профессиональные музыканты. Но вы знаете, в любом случае это вреда никакого не принесет. У ребенка кругозор, мировоззрение расширится, понимаете, и это только пользу принесет. Хотя бы год, 2, 3, 5, пусть отучится по возможности. Хотелось бы, чтобы родители поактивнее принимали в этом участие. И, конечно же, вызывает тревогу наше молодое поколение. Опять же, чужую фразу перефразирую. Хочешь победить своего врага, воспитай его детей. Друзья, собственно, что сейчас у нас и происходит? Что наши дети слушают? Что наши дети смотрят? Кинофильмы? Что они едят? Вы не обращали внимания? У нас же все свое прекрасное, все это есть. Но зачем нам это, друзья? Спасибо большое, Сергей. Сказал то, что надо было сказать. Накипело. Накипело. А я недавно для себя открыла Карнацкого Александра Гавриловича. Так просто готова дышать на него. Ведь ему уже столько лет. А он несет такой пласт культуры, да? Балалаечку в нашем городе. И уже там кто-то пытаются еще. Сейчас Крыловка получила балалайки. Счастливы. Поэтому любое такой всплеск, любой порыв любое участие в этой жизни, оно, конечно, дает и людям праздник, и душе праздник. И действительно, наша культура становится от этого только богаче, самобытнее. А у Людочки какое пожелание телезрителям? У меня пожелание одно: строители 20, детская школа искусств номер 5. Ждем ребят, приходите, у нас очень хорошие преподаватели, все профессионалы. Поэтому я думаю, что если вы хотите стать хорошими людьми, приходите к нам. Будем ждать вам, будем всегда рады. А я хочу добавить, что все школы нашего города, а особенно наш уникальный музыкальный колледж, достойны внимания, достойны. Поэтому я поддерживаю призыв и Сергея, и Людмилы о том, чтобы все-таки ваши дети приобщились к таким уникальным инструментам и к таким народным инструментам, как аккордеон, баян, гармонь, балалаечка.
И на этой вот оптимистической ноте, с надеждой, что вы услышите наш призыв, мы с вами и прощаемся. И не совсем прощаемся. У вас будет возможность посмотреть еще на нашем телеканале «Евразия» уже профессиональные, в красивых костюмах выступления Людмилы и Сергея Мохнатовых. Всего доброго, дорогие телезрители. До свидания. До свидания. До свидания.